Всем привет, с вами сегодня Саша, и представляете, какой у нас сегодня ветер в Росташах, просто пипец. Офигеть. Пишите в комментариях, какая у вас погода. У нас сильнейший ветер в Росташах. Офигеть. Аж наше вишневое дерево сносит. Вообще просто. А какая у вас погода? Если у вас солнечно, ставьте лайк, а если дождь, ветер, подписывайтесь. Погода ужас.